Здравствуйте, дорогие любители вязания! Устала я вязать сложные узоры с большими раппортами. И очень вовремя попался мне на глаза вот такой замечательный узор. Простейший. Вы не поверите, он так легко вяжется. И посмотрите, какой он интересный, красивый. Изнанка тоже довольно интересная. Можно считать его двухсторонним узором. Очень примечательно то, что узор не загибает полотно. Вот вяжешь, получается ровненько-ровненько. Полотно ни снизу, ни по краям не загибается. Прекрасный шарф можно связать. Кардиганы даже без резинки, без планки можно вязать. Узор простой, но для начинающих здесь есть маленькие нюансы. Совсем маленькие. Я буду сейчас продолжать вязать. В высоту узор повторяется 4 ряда, и в ширину раппорт 2 петли и еще 1 петля для симметрии узора. Если вы вяжете по кругу, этот узор можно вязать по кругу, то петлю для симметрии узора не надо, нужно набирать количество петель кратное 2. Давайте я вам покажу, как вязать этот узор. Итак, набрали петли в количестве кратное 2 плюс 1 петля для симметрии узора. Вяжем первый лицевой ряд. Первую петлю кромочную я первую снимаю, последнюю кромочную провязываю изнаночной. Провязываем изнаночную петлю. Это петля для симметрии узора. Она вяжется один раз в начале ряда. Далее нить рабочая перед работой и снимаем следующую петлю, не провязывая. Вот так. Я говорила про нюансы. Но эти нюансы касаются, скорее всего, тех, кто вяжет так же, как я, бабушкиными петлями. Вот петли я вяжу бабушкиными петлями, и вот петли у нас расположены вот так. Если вы вяжете классикой, то у вас петля будет вот так вот расположена, да? И изнаночную вы будете вязать уже вот так. При вязании нужно смотреть, чтобы петли не провязывались скрещенными. Если вы вяжете так же, как я, не провязывайте петлю вот так. Ее нужно провязать, иначе она у нас вот провяжется, видите, она будет скрещенной. Узор уже будет не тот. Можно попробовать провязать, посмотреть, как будет выглядеть узор, но тогда нужно следить, чтобы все петли вязались одинаково. А сейчас вы смотрите, чтобы петли не были скрещенными. Мы провязали изнаночную, следующую петлю снимаем, не провязывая, нить перед работой. И повторяем так. 1 изнаночная, петлю снимаем, не провязывая. Изнаночная, петлю снимаем, не провязывая. Изнаночная, петлю снимаем, не провязывая. Следим, чтобы петли не были скрещенными. Так вяжем до конца ряда. И в конце ряда у нас 1 изнаночная петля. Второй изнаночный ряд. Провязываем изнаночную петлю. Снова смотрим, чтобы петля не была скрещенной. 1 изнаночная петля. И дальше вяжем, повторяя 2 петли раппорта. 1 лицевая, 1 изнаночная. Лицевая, изнаночная. Лицевая, изнаночная. У нас получается лицевую мы провязываем как классическую за переднюю стенку, изнаночную вот за заднюю стенку. Так вяжем до конца ряда, чередуем лицевую и изнаночную. И в конце лицевая, изнаночная. Получили рельефную дорожку, провязав эти 2 ряда. И третий лицевой ряд мы все петли провязываем лицевыми. Опять же смотрим, каждая петля у нас провязывается за разные стенки. Мы смотрим, чтобы петли не были скрещенными.
4 изнаночный ряд. Все петли вяжем изнаночными. Здесь они у меня уже одинаково все повернуты. И вязание просто слетает со спиц. Все петли изнаночные. Вот и все. Повторяя с 1 по 4 ряд, мы получим вот такой замечательный узор. Ставьте лайки, если он вам тоже нравится. Пишите комментарии. Подписывайтесь на наш канал. Присоединяйтесь к нам везде, где мы есть в интернете. Все ссылки вы найдете под каждым нашим роликом. А я желаю вам здоровья и мира, добра и позитива, удачи и ровных легких петелек. Пока-пока.